Всем привет! С вами Михаил Попов. Это канал про рыбалку и активный отдых. Сегодня я нахожусь в сосновом лесу. Идет дождь. У нас уже в Сибири осень подступает, август. И сегодня хочу интересную тему затронуть. Это про костры, которые классно подходят для обогрева, для приготовления пищи. Потому что многие люди делают костры как попало, свалили бревнами или ветками. И получается не очень. И сегодня у меня идея показать вам в этом ролике костер, который называется «Надья из 3 бревен». Сейчас мы его изготовим, запалим. Итак, для костра «Надья из 3 бревен» нам понадобится 3 бревна. Какой длины выбирать бревна? Ну, чтобы обогревало вас по всей длине вашего тела, надо выбирать длиной с ваш рост. Чтобы отмерить, это вот размах ваших рук примерно. В сосновом лесу очень хорошо подходит древесина, потому что сосна, она не щелкает, не взрывается, в отличие от елки, в которой много смолы. Она нагревается, хлопает, угли разлетаются, одежда прожигается. Поэтому можно, конечно, найти стоящую сушину, но это чревато проблемами с лесничими. Поэтому я вот нашел такое бревно. У него коры нет, оно довольно сухое. Сверху, конечно, влажное, потому что дождь идет. Но внутри оно сухое. И как раз для меня оно подойдет. Сейчас я отмерю 3 куска длиной в размах рук. И будем из него складывать костер. Итак, бревно. Длину отмеряю. Примерно здесь у меня будет. Исходя из того, сколько вы времени планируете находиться у костра, выбирается, соответственно, толщина бревен. Вот этих бревешек, которые где-то 35 сантиметров, наверное, в диаметре, хватит часов на 7-8 горения. Поэтому подбирайте под то время, которое вы планируете у костра провести. Все это, конечно, сделать можно с помощью топора, но я сегодня использовал электрическую пилу с 12-дюймовой шиной. Ее приобрести можно в моем магазине. Телефоны менеджера по продажам я оставлю в описании к этому ролику. Можете позвонить на WhatsApp, Telegram, написать. Отправляем в день заказа. Очень удобно. Не надо заправлять бензин. Включили, попилили. Все классно, не шумит. Чтобы костер хорошо запалился, те 2 бревна, которые будут лежать снизу, на них нужно разрушить годовые кольца, стесав небольшой слой в тех частях, которые будут соприкасаться друг с другом. И с кольцами тоже будет гореть, но когда мы верхний слой снимем, быстрее произойдет запаливание, и костер быстрее выйдет на режим. Поэтому я сейчас топором небольшую часть сниму. Вот таким образом. Два бревна снесу, и третье бревно уже ляжет на них, и вот эти части, где годовые кольца разрушили, будут хорошо разжигаться. Пилил я все это вот такой пилой, как уже сказал выше. Она на аккумуляторах. 2 таких аккумуляторов хватит, чтобы пилок 20 вот такого бревна сделать. Поэтому очень удобно. Кто ездит на охоту, на рыбалку, прям рекомендую. С главным блоком закончили, теперь надо сложить наш костер. Вот я здесь стесал, хоть и дождем мочит, все это разгорится. Поворачиваю их друг к другу этими стесанными частями.
так вот. Вверху тоже. Вот так. Сучок мешается. Вот так. Здесь между ними осталась щель, по которой, собственно, и будет из-под низа тяга сюда, и верхнее бревно будет хорошо разгораться. Теперь мне нужно в 3 местах по краям и в середине запалить небольшие костерки. Для этого я приготовил вот такие вот дровишки сухие. Собственно, тоже пилой отпилил пару чурок и расколол их мелко. Вот мы между двух бревен разожгли костер. Он горит хорошо. Сейчас отсюда уже видно, как тяга идет. Это бревно я приподнял, чтобы отсюда тяга была на 2 бревнышка. Тяга идет, хорошо горит. Теперь можно закладывать 3-е бревно. Оно такое тяжелое у меня получилось. Все, 3-е бревно заложили. Это бревно поднято чуть выше. И 3-е бревно, которое сверху, оно стоит почти вертикально к тому месту, где у нас будет лежанка, где мы будем обогреваться. И жар вот с этой стороны хорошо будет видно. Когда оно разгорится, отсюда будет тяга. И вот здесь оно будет гореть. И сюда будет идти такой довольно приличный жар. Сейчас его можно чуть-чуть приподнять. И сейчас хорошо видно, как отсюда идет тяга снизу. Эта сторона бревна загорится. И сюда будет очень хорошее тепло идти. Тут я сделал расстояние, наверное, с метр от костра до лежанки. Но есть подозрение, что это будет сильно жарко, так близко. Сейчас ждем, когда костер выйдет на режим. И посмотрим, как здесь температура будет. Сейчас это бревно разгорится довольно быстро. Ну вот, костер в свой рабочий режим пришел. Пока он разгорался, я тут импровизированную лежанку сделал, столики. И самое время приготовить покушать. На этом костре очень удобно готовить. Сейчас я это сделаю, вам покажу. Сегодня у нас тут помидорки есть. Помою. Щучка свеженькая. Кусочками порежу. Жар от костра прям такой существенный. Мне сидеть даже жарко здесь, резать. Переночевать будет самое то. Сейчас я всю эту щучку разрезанную посолю, поперчу. Слоями. И перчику туда. О, перчик нагрелся. А теперь как готовить будем? Почему удобно готовить? Я просто вот так возьму это бревно. Отодвину немножко. И здесь я на сковородке буду уже готовить. Очень удобно. Сейчас маслица налью.
Все, сковородка нагрелась. Жарит. Можно переворачивать. Костер функционирует, еда приготовлена, обогреться, лечь во весь рост. Почему я говорил, что длина бревен важна по длине роста? Если я лягу вот так, то у меня вдоль всего тела будет тепло. И ноги в тепле, и голова. Вот. Так примерно можно и заночевать. Но если будет дождь, надо строить навес. Потом покажу как. И спиной можно повернуться, погреться. Очень тепло. На правильном костре приготовили классную щуку. Сейчас я буду ее пробовать. Знаете, какая красивая. Мне кажется, это очень вкусно. Вещь. Рекомендую всем. Жареная щука. У костра очень тепло. Слишком близко я даже сделал лежанку. Ногу прям жгет. И щука вкусная. Подписывайтесь на канал. Будет впереди много интересных путешествий. Всем спасибо. Всем хороших выходных, хорошего отдыха на природе. Не забывайте убирать за собой, чтобы другим людям было приятно. Пока, до новых встреч.